будет. На протяжении нескольких серий забываю. Башня козла. Вот, и мы за что-то будем править миром. Вот видите. Идеально пройдено. Так, ладно, у меня вылетело. Небесный лабиринт 1. Я думаю,
то, что первое. Ой, подсоры здесь. Подсоров парень-то. Если я тут уже был.
проходить это нечестно. Мне даже денег на это не надо. Всего 2 раза можно уровень пройти, чтобы